Всем привет! Мы испытатели. Сегодня мы вам расскажем, как снимать видео на улице в сильный ветер и чтобы не мешал звук ветра. Для этого нам понадобится такая губка для мытья посуды и наушники. Засовываем микрофон прямо вовнутрь тряпочки этой. И все, дело готово. Эта тряпочка будет защищать от ветра. Просто как внешний микрофон можно использовать. Сейчас протестируем. Мы находимся на улице. Сейчас дует сильный ветер. Правда, уже темно. Ну вот и проверяем, какое качество звука. Ну и всем пока. С вами были испытатели.